Клавиши. Станции ледоковой. Время. Дотошный ответ. Клиторовая. Готовилась. Молодец. Клиторовая. Вот то, что у меня вот здесь вот, я оно само, я просто отстреливала. И финальный. Да, финальный. Счет 6-1. Кто проигрывает? Я. Так, последнее сообщение из директа Надежды Папкиной. Ясно. Какой ответ? Слушаем вас, пожалуйста. У тебя действительно золотое кольцо. Хорошо. Хорош. Спасибо. Вы в ничьей. Ничья 4-5. Боец может свой флаг аккомпанирует на баяне. Когда я подписываю, я не писаю, я участвую в конкурсах. Дайте мне подписку, пожалуйста. Постоянно кто-то что-то решил. Стали в туалет. Видимо, все это пошло через глаза. Я ничего больше не прошу. На баяне я сыграю.
Здесь я пытаюсь не смотреть, тут еще бот бегут, все дальше там. Это происходит одну минуту, вот так, в разные каналы. И тебе это все очень сильно мешает. Я пытаюсь решать, это меня сон сбивает. Чего я? Дальше сам. Не решайте ответить. Не решайте ответить. Антон, не просто. Не решайте. Да, давай. Егорыч, который что ты сказал, как еще логично, рассказывай про самые деньговые подарки на твой день. Зайдем, не выводь, как ты можешь. Начни с правды, да ладно. Да ладно. Сентиментальный вопрос. Да. Да ладно. Я не знаю, я не ничего. 40 минут ругаться на линолеум. Да ладно. Не придумать что-то чересчур смешное, чтобы еще самому не разъебаться, потому что когда ты висишь на волоске, там уже немножко по-другому мозг работает. Давайте посмотрим. Я в шоке, потому что меня Кернбург это вообще супер жесткий соперник. Я от него пока ждала вот все, думаю, ну типа его надо обоссать. И когда он хихикнул, я думала, так, ну, значит в этом мире все возможно. Антон Арсеньев берет МТК. Да, спасибо. Вау! А там мы засчитываем тебе. Вот, нормально. Косарей получается. Оно того стоило. Для того, чтобы покажу, это достаточно бабло. Не надо очень долго ходить. Это да и ладно. Да ладно. Ты неправильно делаешь. А ты идешь покажешь как. Опа. Продолжаем. Все внимание на Леонида Старичкова. Начинаем, да? Да ладно. Кабачки. Кабачки вообще никогда не модно. У нас с ним, наверное, похоже чувство юмора, что какая-то уже непонятная техника может рассмешить. Они остальное правильно. Кабачки. Как он зовет? Кабачки. Зачем-то ладно. Еще раз. Да ладно. Кабачки. Они уже настояблись, честно говоря, очень сильно. Ты в картошку разбираешь? Надо их ловить нащупать. Вас не походу задевать. Ну да ладно, я нормально делаю. Ну, мы начнем прямо с классики. Да ладно. Давай, я поймаю там голос. Да. Все, понял. Работа мимика. Попробуй, ты должен говорить, как будто у тебя усы. О, С усами говори. я не круто. Все, давай, погнали. Давай. Ну, кстати, да, что-то есть такое. Давай. Все. Ну, ладно. Вот тут. А. Кабачки. Да ладно. Я открываю. Пародия Якубовича – это шикарно. Как он перебирал все голоса Якубовича, и все не голоса Якубовича были. Какие подарки? Раз вы заебали. Подарок номер один. Подарок номер один. Раз. Кабачки. Кабачки никогда не круто. Запомните, молодежь. Никогда не круто. Очки. Очки, кабачки. Вопрос чуть подсветил, чего ты? Моменты я каждая пицца рассмеялась себя. Заебали, что? Из Сахалина везти эти крабы, раки. Это все, что в Сахалине дохуя, а у нас типа ничего. Кто такой Якубович и кто такой Конецкий? Это база. Это база, это основа всего. Это пиздец. Леонид Аркадьевич, вот я, например, не знаю, кто вы. Не, все знают, кто второй. Или не так знаете. Ты, конечно.
и почему, конечно, не Power Rangers, да. Послушайте меня. Подарки как-то все мне еще надоело. Сейчас я вспомню, что приносит. Знаете, что мне больше всего заебало? Вот я просто от души хотел вам сказать. Что в студии пожилые. Нет. Ну сам, вот ты как просто как тестостероновый, вот скажи мне, я скажу. Хочется же иногда и фанаточки чуть-чуть. Это факт. Вот и все. Только одни старухи там. Позовите Янга. Я думаю, что это актерская передача выполнена. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Блин, я никогда не делал эту больше. Поэтому мне удалось чуть-чуть тяжело. Еще, давай перейдем к давай попробуем вот так. Театр, телесериал и драматическое зрение все слишком переборщил. И помогает тебе не дам. Господин ведущий, вот такая история. Я типа тоже понял, что